шо Короче, опять начинается ядерка. Опять будет сейчас. Вот тут карта смерти падает. Угу, и вот карта шута падает. Ну и смотри. Ну тут отшельники, пятерка мечей. Я думаю, это про атомную станцию. Тут не про ядерку, больше про атомную станцию. Про ядерку я уже говорила, что будет опять оно сейчас это, а вот он там же выходил с заявлением Путин, что мы ну, точечный удар красивый <говорит> да, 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 да. Фигня. Я проверяла там карта иллюзий, падает. Вот, это про я... атомную станцию. Что там такое будет? Атомная станция, Ты такое? конкретно про ЗАЭС? Да. Запорожскую, скорее всего, потому что. Давай так, хорошо. Мы не привязываемся к Запорожью, почему? Потому что есть Курская, да. Тут показывает оккупированную территорию сейчас. Станция оккупированной территории. Запорожская, Курская. Что у нас еще оккупировано? Все получается, две станции. Конечно, да? Да. Ну смотри, я помню, что я предсказание давала касательно того, что будут стрелять по атомным станциям, потом параллельно Зеленский еще вышел через пару дней, говорит, что будет плата, атом... и прилетела буквально через сутки, по... ну не прилетела, а там пытались они обстреливать какую-то станцию, не получилось у них, оккупированная территория, сразу говорю, что-то будет со станцией, вот. опять будет все это разгоняться. Но мне не нравится семерка жезлов. Семерка жезлов за ПВО отвечает. То есть будут стрелять, скорее всего, и будут сбивать над станцией или что-то прям вот. Провокация будет вот шут. Это первое событие. Второе. Вкратце тут посмотрим. Блять, 5% процентов осталось. Сейчас вырубится телефон, если я, сразу, я зайду сразу, включу его просто. Сейчас. Второе событие. массовый обстрел со смертями. Я сразу говорю. Десятка мечей, но ну, я ничего нового как бы на Америку не открою сейчас, но я спросила самое важное событие. Масштабное. Десятка мечей, тройка кубков. Прям по куче людей. И вот этот обстрел. Покажите хотя примерно мне, где это. Что это вообще? Я сразу вспомнила, помнишь, ты рассказывала <клышко> сон про Киев. коли холода. І ти да. Блін да, чесно да, я помню. Про, да, дома в дирках от эти от Погода ще не така, пока сонячна, бачиш там погода була така мрачна мрачнян був Я спрашиваю, що це показує сонце це юг должен будемо тут просто пересматривать ще А именно, а не месте, куда они хотят еще куда полететь, может что за место вообще базар какой-то хотя уже по херсону прилетел по базару вчера я помню это тоже предсказывал тут прям детка пентаклей тут кубков. Блин, просто не хочется сейчас свое мнение озвучивать. Я не хочу просто притягивать, честно. У меня сразу какая-то ассоциация, то есть я сразу первое, о чем подумала, это запорожье и Одесса почему-то. Вот я именно про привоз поняла у меня в голове. Ты не поверишь, у меня просто тільки что ты кажешь, а у меня буквально думка до цього. Это такая, знаешь, привоз, первое, что пришло на думку. Я, я Не знаю, почему-то, да? но это плохо. Правда, плохо. Ладно. Ну, запомните то, что я говорю. Третья секундочка. Поездка куда-то Зеленского будет. Куда он там? Не помнишь, куда он там осенью? И G20 сбираются. И Рамштайн там, не бы то. Я и Я Короче, Какая-то вот поездка его, это октябрь. Договариваться. Звезда и девятка кубков. Прям, а ну секундочку, башня, почему? За помощь. Это 100% Зеленский падает, я чувствую. Сверка Пентакли, туз Пентакли вот падает. Какой-то огромный пакет. Что-то там прям будет такое масштабное, что прям аж ебет, как говорится. Хорошо. Мне единственное, что вот неинтересно, это в позитивном ключе или в негативном, подожди сейчас. Тут башня просто, видишь, вот падает сейчас. В позитивном ключе что-то будет обсуждаться, скрытая от нас. Вот карта Верховная Жрица хорошая для нас за помощь. Там что-то нам такое дадут, походу, или что-то о чем-то договорятся. Не хочу просто это рассматривать сильно, потому что ну, может, верховная жрица — это тайна. <связать> типа я не хочу прям, поняла в секреты лезть. Мы можем открыть, конечно, но я думаю, что это... Но это для нас. Пускай оно будет так. Такие Поведом. три события. Обстрел массовый какой-то, с смертями. Опять, короче, будет какой-то город со свечечкой в, в лентах у людей и в историях. Пьют показала. Видишь, все равно карта солнца падает. Ой, блин. Я про Запорожье все равно думаю до конца осени, потому что там до конца октября будет обострение по Запорожью, конечно, по обстрелам. Ты же бачишь, что они сейчас гадят максимально по Запоріжжю. Боже, Запоріжжя, просто тримайся. Угу. Да. Бо я прямо засмутилась. Мы с тобой на таком... Как завжди, знаешь, починаем... Как то кажуть, начали за здравие. А я не знаю, как у других практиков получается. Они там выходят какие-то там что-то Я не смотрю просто, поняла, никого. никого. Вообще за, за время войны ни разу никого не посмотрела, даже себя. Не смотрю, нравится. Да? ты не проглядаешь Никогда в жизни. Меня раздражает да, столько оно. Я просто, ну, я отстрелялась, знаешь, скажем так, типа, и все. Никакие даже с собой интервью не смотрю. Ничего. Ни свои там серии своего шоу, ни интервью. Ни... Вообще никогда. В жизни ни разу. Не знаю почему. Не люблю на себя смотреть. Короче, я к чему веду? К тому, что я не знаю, как у других практиков получается вообще что-то хорошее, блин, предсказывать. Я недавно вышла в эфир, блин, короче, мне показалось, что пленных, типа, казнят. Проходят сутки, блин, и казнят пленных. Я такая, блин, я не знаю, я что, рождена для того, чтобы предсказывать негативу смерти? А что-то хорошее? А когда что-то хорошее предскажу, блин? Я хочу победу первую предсказать. Я думаю, что так она и будет. Давай, давай. Да? Ну, Каждого раза читаю, каждый раз спрашиваю. Я просто, неужели, ну я понимаю, что война все-таки идет, там знаешь, как-то хороших событий меньше, ну блин. Как-то совсем у него во время войны, вот я совсем типа в негативе борюсь, как-то другие практики там пытаются позитивно, или не, не пытаются позитивного ничего находить нигде. Э, ты знаешь, вот 50 на 50 в зависимости от того, кто, кто чем занимается, кто как дивится, кто как видит. А кто самый негативный из практиков? Я, да? Та я не знаю. Я б назвала так, я тебе негативною. Не ну, слухай, ну ти ж не придумаєш типу, і не корчиш із себе, там, типу, ой, знаєш така драма Квіну, як все погано. Типу, ну ти ж кажеш, що типу, речі по факту, те, що ти відчуваєш, і воно ж збувається. Тобто, як mm -hmm. ти можеш з усмішкою на обличчі казати про те, що там кудись прилетить об'єктивно. Ну, об ну мені просто, Це безконечний уже У меня такое чувство, що я в клітці нахожусь, зрозуміла: ні влево, ні вправо, ні вперед, ні назад з цими прильотами, і, чесно говоря, з цими городами. Просто ми всі дуже втомилися від війни, розумієш, що хочеться якомога швидше вже почути, що от перемога, там Росія вже там, не знаю, вивела свої війська, ми вже забули, що таке повітряна тривога, обстріли. Ну. Я цього не бачу взагалі. То в больницю прилетить, то туди, то туди, і я така сижу, типу, знаєш, і негатив бачу. Просто я ж ще ніяку інформацію бачу, яку я даю там сили, наприклад, віддільно, я не можу ніяку інформацію говорити. Я стараюсь максимально озвучивать то, що я там думаю, то, що я вижу, но я не все типа, У мене некоторая інформація просто пугает очень сильно. І вот. треба это все аналізувати, И мене нет времени аналізувати. Я вечно думаю о том, что я, походу, сама уже негативная стала, знаєш, на 100%. Ні, ну слухай, в будь-якому випадку, якщо ну, ти ж живеш в цьому, в будь-якому випадку, воно, ти ж, ти ж пропускаєш це все через себе, це, типу це не норма, але це в плані того, що ти жива людина, ти це відчуваєш. Я просто не знаю, як, як інші практики взагалі спитують радості, поки вони прогнози дають. Я не можу спитувати радості, я устала вже від цього. Я вже 350 разів спиталася план побіга, поняла? Продумувати не можу. с каналов, с эфира да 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 потому что я устала ну <связывая> ты мне минус... много раз казала, что тебе все свидав знак что ты не ты, не можешь сюда а... слушай так я не уйду никуда просто а, ну это так такое минутка нетя ну потому что я уже реально устала ну прикинь реально ты сидишь блин, не смотришь постоянно блин кто как умрет а потом умирают они и, типа кто куда прилетит блин и потом ты об этом лежишь и думаешь там допустим в Запорожье я предсказала что прилетит на вокзал меня притруханило, прошло 4 дня прилетела на вокзал я лежу и думаю, блин, там хоть ну, люди есть, там по теме, че нет тех людей, что там вообще такое. Лежу и думаю об этом. сутки думаю, вторые сутки думаю. Ну, то есть, понимаешь, а такие ситуации, там, по-моему, никто не пострадал, да, в Запорожье, на вокзале? Запорожье? Я не помню просто уже. Ты не на вокзал пролетела, а пролетела в, сотку. Чеколы. Нет, там вокзал недавно, четыре дня назад. Последний Завод раз, когда я предсказывала. Завод был. Нет, вокзал там еще был. Ну, что себе может... Ну, короче, я не про это говорю. Я говорю о том, что... А вот тут те предсказания, когда реально прилетают, и люди погибают массово. И ты такой сидишь и думаешь, блин, почему некоторые услышали твой прогноз, типа, а некоторые не услышали и погибли там. Ну, то есть, короче, у меня столько в голове мыслей, поняла, и... Ну, я не знаю, короче, это какие-то мои там уже личные, знаешь,